связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось... Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Что за шум?
Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты как? Решил поиграть в прятки? Давай. А ну, живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Ага! Попался!